Если досмотрели до этого места, наверное, уже посмеялись, сказали, какой-то сушняк, гниль ломает. А идея, которую я несу, идея моего канала, это тренируйтесь всегда, когда есть для этого возможность. Если вы пришли в лес, вам нужно набрать дров, чтобы сделать костер. Можно брать палки и ломать об коленку просто. А можно тренироваться и отрабатывать технику карате. Попробуйте вместо коленки. Просто взяли для начала просто тоненькую палку и рубануть ее шуто. Кажется, что легко. Чуть-чуть не попали и хана вашему пальцу. Либо отобьете все костяшки. Нужно точно попасть в точку. Иначе покалечите себе руку. Гнилая доска какая-нибудь у вас. Можно просто наступить ногой, бросить в костер. Но можно использовать этот момент и потренировать свои цуки. И сконцентрироваться так, чтобы не бояться бить в твердую поверхность. Не факт, что оно разлетится. Но тем не менее, вы должны быть все время готовы наносить удары в случае чего. И это вот как раз в такой бытовухе очень даже хорошо тренироваться. Поэтому если вам кажется, что доска гнилая, это еще не факт, что она сломается от вашего удара, поскольку половина доски может сгнить, а половина оказаться очень крепкой. Поэтому бейте те удары, которые у вас поставлены наверняка, и где вы точно себе не покалечите ни руки, ни свои ноги. Конечно, кулаком бить очень опасно, поэтому если ломаете доску, бейте тышу. Во всяком случае не разобьете, будет больно, но хотя бы рука ваша останется целой. Специально показываю на самом деле кино как бы из удачных дублей. Когда берете ветки в лесу, вы не знаете, сломаются они от вашего удара или нет, поэтому здесь всегда нужно полностью мобилизовать все свои ресурсы внутренние, сконцентрировать всю энергию, и тогда только уже наносить удар. Конечно, даже если сухие палки попадутся, бить маваши подъемом или голенью, большой риск, можете ногу покалечить. Поэтому в основном удары, которые мы бьем, либо май-гири ломаете, либо йоку-гири. И также вот поставить любую палку и тренировать тоби-йоку. Здесь еще так потренируетесь, а здесь вот именно поставили и постараться вложиться в удар. Пасу. Такая развлекуха, конечно, очень опасна, но если вы занимаетесь карате, либо другими боевыми искусствами, все время играете с огнем. В любой момент может случиться травма, которая будет стоить вам здоровья на протяжении всей вашей жизни. Мы все время рискуем. Как раз тренировка в бытовухе дает возможность отрабатывать постоянно технику. Именно самое главное качество. Раз быстро мобилизоваться, нанесли там парочку ударов, отработали, дальше работаете. Очень полезное качество. Удачи!